Тот день, когда все случилось, я был в школе, потом мы бегали смотреть на пожар, не впечатлились абсолютно. Когда мы пришли, была дымка, станция затянута как туманом, и, в принципе, ничего интересного мы не увидели. Зато вертолеты начали летать над головами, военные огромные, с какими-то привязанными кастрюлями. Вот это было интересно. Вот это крыло младшей школы. Вот под завалом как раз находится на первом этаже вход в мой класс, где я учился в третьем Б-классе. Стандартная типовая школа, каждой лестнице был черный выход, так называемый, черный ход, обычно закрытый. В нашей школе его использовали для того, чтобы прогуливать уроки. Я со своим лучшим другом прогуливаю какой-то очередной урок там, и мы находим внутри этого помещения кожаный футбольный мяч. Мы об этом рассказываем всем, не жадничаем, даем играть другим в какой-то момент забрасываем на крышу бойлерной у меня во дворе и, и все, собственно, мячик пропал. Спустя несколько дней нас на переменке вот тут ловит его, так сказать, владелец. Хулиган, на несколько лет нас старше. Нас на переменке так взял двоих и провел беседу, по итогам которой было коллегиально принято решение, что мы должны в течение трех дней предоставить ему либо мячик назад, либо по 10 рублей каждый. Прятались день, два, три, не помню. А потом так, кстати, взрывается Чернобыльская атомная электростанция. В эвакуации мы уезжаем с таким светлым чувством. Появляется дополнительных три дня отсрочки от встречи с первым в жизни шантажистом. 27 апреля в 12 часов дня по городской оповещательной системе, по громкоговорящей связи, впервые прозвучало объявление об эвакуации, и два часа спустя начали подаваться автобусы. Я все это время торчал в окне, общался с друзьями, мама была на работе. Концепция эвакуации преподносилась именно как временное явление на несколько дней. Ну, зачем что-то брать с собой большое, глобальное, когда ты уезжаешь на три дня, там, из слухов вообще в палаточный городок? Все брали с собой минимальный комплект одежды, документы, какие-то бутерброды и просто относились к этому как к выходным дополнительным. Я после аварии очень хотел вернуться. Это на протяжении многих лет было. Мне город постоянно снился. Период вот зима 92. -го. Мы через Славутич едем в зону на автобусе. И я почти пять часов один пробродил по городу, ходил везде по своим местам своего детства большую часть поездки просто проревел. Это был самый тяжелый психологический визит. Ну и, наверное, вот только после этого, этой поездки я понял для себя, что нам некуда возвращаться. До этого все еще верил, надеялся, что мы вернемся. Тем не менее, эта поездка, она и предопределила, наверное, то, чем я сейчас занимаюсь. Нашел свой способ возвращаться. Лила! Лила! Иди сюда, хорошая моя, Лила. Лилочка, иди ко мне. Иди ко мне, моя хорошая, иди сюда. Лилочка маленькая. Ты моя ламочка. Хорошая уже. Ой, эти маленькие. Маленькая, чукая. Да, да, как интересно. Две кобылы дикие. Прибились к нам осенью. 2014 -го года вышли из зоны очуждения, где-то через дырку, и пришли в село Детятки, где, собственно, в это время уже жил год как жил я с семьей. Поселились на, на поле напротив моего дома, начали подъедать остатки там на огородах у людей, подружились с жеребцом соседским и решили, что будут там жить. Тут хорошо и много еды. Мы несколько попыток сделали вернуть их в зону отчуждения. Буквально в поводу там вели этого жеребца, к которому они прибились в зону. Несколько десятков километров пешком. Они шли за нами. Спустя пару дней возвращались назад в детятки. И, ну, стало понятно, что это бесполезно. И... Таким образом мы от них не избавимся, и для них был построен временный вольер где-то 50 на 50 метров вот на том же участке, где они спаслись. его просто мы выкупили и сделали там для них это временное убежище. Они жили вот в этом вольере, мы их содержали, кормили, пытались пристроить куда-то безуспешно. А за это время появилось два жеребенка гибридных вот от того самого жеребца, к которому они прибились, и вместо двух лошадей у нас стало четверо. Осенью 16-го со мной вышел на связь координатор зоопарка в Межегорье. И предложил вот такую вот авантюру попробовать перевести лошадей на территорию вот этого вот вольера в Сухолучье. Где-то день длилась вся эта операция, и в итоге лошади успешно перевезли сюда. Да, это они сейчас такие бархатные, летние, а зимой они очень у них шерсть. Причем же ребят тоже. Доминирующие признаки все-таки лошадей Проживальского. Хоть и гибридики, да? Ну мои гибридики маленькие. Чему они нас точно научили, это понимание того, что мы можем действительно жить в селе, можем быть владельцами там фермы, быть, там, разводить животных и так далее. Ну, мы городские жители. Я в Припяти рос в детстве, потом всю жизнь, вся жизнь в Киеве прошла. Никогда на земле не рос, ничего не выращивал, тем более коней. Сейчас мы, мы понимаем, что нам это по силам, мы можем это делать. Я хочу сюда приезжать по сей день и буду приезжать дальше при гараже возможности. Но я понимаю, что жить здесь будем уже не мы, жить здесь будут олени, Лис Семен и его, дай Бог, дети. Это уникальнейший заповедник под открытым небом, где природа показывает, что несмотря и даже скорее вопреки усилиям человека, она все равно восстанавливается. Миссия Припяти вот в этом контексте глобальном, экологическом, наверное, что ли. Может даже не экология окружающей среды, а скорее экология души человека. Это вот место, в котором каждый человек может, если захочет, заставить себя прочувствовать то, что пережили люди, которые здесь жили, поставить себя на их место, представить себе, что это могло бы случиться и с его городом пропустить через себя и в дальнейшем жить так, чтобы после него не оставались мертвые города.